Привет, меня зовут Антон. Сейчас я вам покажу видеообзор стиральной машины Bosch VLX 20460 EOE. Данный аппарат является немецкой сборки, о чем свидетельствует шильдик на задней стороне. По габаритам 85 см высота стандарт, 60 см ширина и 40 см глубина. Далее по техническим характеристикам. А-класс стирки, то есть это наивысший класс по качеству стирки. А-класс энергопотребления 1 кВт данный аппарат берет за цикл стирки при нагреве до 60 градусов. И, значит, соответственно, 5-килограммовая загрузка бака, 44 литра потребления воды. 1000 оборотов отжима. С чего у нас начинается любая стирка? Сначала мы загружаем порошок. Кювет легко достается при нажатии на вот эту вот клавишу. Первая ячейка идет для предварительной стирки. Вторая ячейка идет для основного порошка. Сюда, соответственно, мы закладываем жидкие средства. Барабан. Люк стандартный, то есть размер у него небольшой, но этого хватает, чтобы загрузить 5 кг. Барабан сделан из нержавейки, полностью целиковый лист, который потом вальцуется. Интерфейс. Машинка включается поворотом программатора. Программу выбираете данной регулировкой, соответственно, на дисплее будет отображаться время стирки, будет отображаться обороты и температура. Далее будет режим стирки показываться. Соответственно, если вам нужно уменьшить обороты или температуру, нажимаете просто на клавишу. Выбрали режим стирки, задали дополнительные опции. В данной машинке имеются опции интенсивной стирки, то есть стирка идет сильно загрязненных вещей. Далее опция с добавлением воды, вода плюс, это для линяющих, для смешанных тканей. Режим легкой глажки. Режим легкой глажки предполагает то, что при отжиме машинка будет меньше сминать белье, его будет проще разглаживать. И функция дополнительного полоскания. Просто если нужно, отполоскать еще раз. Нажимаем кнопку старт. Машинка начинает стирать. Не надо пугаться, переживать о воде, машинка зальет воду на то количество белья, которое вы положили. Не надо пугаться, если машинка, будете переживать то, что машинка, допустим, будет вибрировать. Данный аппарат идет функции Silence Perfect. То есть машинка работает очень тихо, достаточно тихо. Присутствует система контроля дисбаланса, то есть она равномерно раскладывает постоянно белье по барабану. Также имеется дополнительные в боковине ребра жесткости. Ребра жесткости нужны опять-таки для того, чтобы снизить уровень шума при стирке машинки. Имеется функция контроля пенообразования. То есть аппарат определяет то, что у вас пошла пена, и, соответственно, заливает новую свежую чистую воду, чтобы снизить уровень пены. В данной машинке также имеется функция класс-пад. То есть здесь вот в манжете встроен пусковой крючок, который подает водичку в центр стирки. Опять-таки улучшает качество стирки. Если собираетесь сами устанавливать, то не забудьте выкрутить транспортировочные болты. Часто задаваем вопросы после покупки стиральной машинки. Почему внутри машинка сырая? Могу сказать, что все машинки проходят полностью тестирование 100% на заводе. Второй вопрос. Почему неровные манжеты? Если вы откроете любую машинку, там будет неровный манжет. После того, как вы снимете транспортировочные болты, бак просядет и будет все идеально. На мой взгляд, данная стиральная машинка является оптимальным соотношением цены и качества. Если есть возможность, приобретайте. Друзья, если есть какие-то пожелания, вопросы, оставляйте, пожалуйста, их в комментариях, мы будем снимать дальше.